Мои топ-3 сладких завтрака без сахара. Всем привет, меня зовут Арина, и я просто обожаю готовить завтраки. Итак, первое – шоколадная овсяная блин. Это просто суперуглеводная бомба, благодаря которой хватает энергии на 6-7 часов. Украшать можно по-разному, с бананом и арахисовой пастой или ягодой. Я дополняю его греческим йогуртом, замороженной малиной и сиропом топинамбура для сладости. Второе – это творожная ватрушка, о которой я говорю в каждом видео, потому что она невероятно вкусная. Она готовится около 40 минут, но поверьте, это того стоит. В ней много белка, что позволяет долгое время чувствовать сытость. В качестве начинки можно использовать любую ягоду. Мне нравится с малиной, иногда делаю с вишней и получается не менее вкусно. Мне нравятся красивые тарелки, поэтому, как вы могли заметить, я часто дополняю блюдо свежей черникой. И третье – это творожные вафли. Ну что может быть лучше хрустящих, ароматных ванильных вафель с утра? А если еще и со свежей ягодой, так это вообще супер. Я дополняю греческим йогуртом и кокосовой низкокалорийной сгущенкой. Кстати, переходите в мой телеграм-канал, там я делюсь рецептами, интересными продуктовыми находками, своей жизнью и мыслями. Ссылка в комментариях.